Привет, с вами Ник. Сегодня будет закуп на 3000 голды. Если что, будет закуп у меня со второго аккаунта. Итак, поехали. Сначала я советую купить ножи и перчатки. Точнее, нож и перчатки. Потому что если мы сразу купим скины, то нам может не хватить голды на перчатки и ножи. Потому что вдруг мы хотим купить, какой-нибудь там калаш. От ТХ, например. Итак, я советую купить перчатки Камо и Кукри Голд 3. Потому что, это ультра просто сочетание скинов. Поехали. Все мы купили. Переходим к пушкам. Насчет пушек Глок и Юсп. На Глок можно купить Карбон, например, Star Trek, или Starfall. Тоже Star Trek. Юсп, Юсп хамелеон, тут однозначно. Может, кому нравится, можете купить PC Star Trek. Или Purple Camo тоже. И все. P350. С P350, если у тебя эко, то всегда с ним играешь. Наверное, можно купить Forest Spirit. Но, смотрев на его цену, можно, конечно, передумать. Хотя Top King Star Trek. Можно купить Top King Star Trek. Да. Так, 9 и 5-7. Можно даже Дигл еще взять. Так 9. Так 9. Можно купить... А где он? Реактор можно купить. Или, например, Needle Star Trek. Это очень крутой. Так 9. 5-7 можно купить, в принципе, Каму Storm. Все будут думать, что ты типа это золотой. У тебя же золотой 5-7 есть. Итак, Дигл можно купить Орочи. Или Dragon Glass. Dragon Glass можно, кстати, поискать с наклейками. Вот этот Дигл, он такой себе. Я куплю себе вот такой за 145. Тот, кто хочет сам наклеить наклейки, можете наклеивать. Не такие же, как у меня. Если хотите такие же, как у меня, можете тоже сделать. Итак, дробаши. Фабом можно купить, в принципе, Parrot, Star Trek. Или He Christmas, тоже Star Trek. Я куплю Parrot Star Trek. 32 голды. Нормально. 33. SM1014. Faceit. Красивый скин. Или Star Trek Wave, например. Или Arctic. Я куплю Arctic. Спас можно купить Райдер Star Trek. Да. Отличное сочетание. М60. М60, с него мало кто играет, но если это смотрит ГП-1014, то можно купить, например, М60 Ари Star Trek. Но если это смотрит там какой-нибудь, например, Шикс, то можно прикупить Demonic Fog. Потому что сочетание это очень крутое. Купили. Мак-10. Мак-10. С него мало кто играет. Можно купить Purple Mist, например. Юмп 45. Юмп. Его пофиксили, у него теперь отдача очень такая, очень большая у него отдача. Можно купить Шарк. Да. Или 4 Юрс. Я куплю 4 Юрс. МП5. Сейчас мы сразу все захватим. Вот это все. МП5 можно спецбластер купить. И я сам с ним играю, это очень крутой скин. МП7. Вот на МП7 можно купить банана. Star Trek, например. Сейчас я его найду. 9 голды. Это крутой скин, согласитесь. Особенно это обезьяна вообще. Напишите в комментариях, какой это язык, японский или китайский. Наверное, японский.
Так, по 90. По 90 с него очень часто играют. Можно купить Iron Will. Советую. FNFL. Ну, у кого до сих пор Новый год длится, можно купить Christmas Symbol. У меня он до сих пор длится, я его куплю. Но у кого уже просто обычные дни проходят, можно купить Tactical. Итак, FAMAS. FAMAS можно Бигл купить, например. Или Ангер Star Trek. Я куплю Ангер Star Trek. Ну и тут поехали у нас самые популярные пушки. Это Калаш, М4А1, М4, АК-12 и М16. Калаш можно купить, с него часто играют. Я советую купить Night Fury. Это очень красивый скин. Правда, с наклейками он может быть дороговат. Ну просто, блин, 172 голды отдавать за вот это, и там наклейки не сочетаются, не. Лучше купить простой. М4А1. М4А1. С него тоже очень часто играют. Если я не ошибаюсь, даже некоторые игроки, которые очень сильно тащат М4, перешли на М4А1. Можно купить Кицуню Star Trek или King V703. М4. На М4 можно купить, например, Lizard или Night Wolf. Я куплю Night Wolf, потому что он в игре очень красиво смотрится. Итак, АКР-12. АКР-12. Можно купить Carbon Star Trek, например. 80 голды. Позволяем. М16. Ну, Трамфат. Это очень, блин, очень красивый скин, очень крутой. Но его сумма, конечно, больно. Можно купить, например, Needle Star Trek. У меня в игре есть просто Needle, не Star Trek. Итак, М40, АВМ и М110. На М40, если вы уважаете Абовина, надо и крутую М40. Например, Constellions. Да. АВМ. Авик. С Авика все тащат, потому что это оружие скилла, оружие симпла. Можно купить, например, дороговато можно купить. Даже что-нибудь Star Trek можно купить. АВМ бум Star Trek 900 голды. Блин, пипец. Ну, Генезис, например. Потому что голда позволяет, у нас 700 голды там было. М110, ну с него мало кто играет, но в принципе можно купить Year of Tiger. Ну или, например, Флов. Я куплю Флов. Ну и остальные 237 голды вы можете сами на что-нибудь потратить. Если вам что-нибудь там не понравилось из моей этой коллекции, то, что я купил, можете себе другой что-нибудь купить. Но лично для меня этот сет очень крутой. Я с него тащу. Ну и с вами был Ник. Всем goodbye и всем пока.